Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama,
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna,
And I sound terrible, so I chant and chant and chant, and then I sit down to go get something to eat, and you guys come by and sing so beautifully. Like I tell you true. No, but you come by and for me. Thank you, thank you, thank you. Where's your place? Where's your place? Дайте визитку кто. Рама Лакшман! Дай визитку ему какую-нибудь. Дай ему приглашение уже. Дай приглашение какое-нибудь. Ничего, ну объясни куда. Ну, он просто перед тем, как съехать, у меня было 1000 книг, но я почему-то взял эту брошюрку, она называется «Фестиваль счастья». Я его прочитал, мне она понравилась, как приехал сюда, подумал, я буду рассказать. Ты, видно, начал практиковать. Я воспевал, да, я начал повторять эту мантру Хари Кришна. Неделю назад, говорит, сегодня я сижу в баре, говорит, вижу, вы пришли за мной. У тебя слезы на глазах? Ребята, вы не знаете, вы просто пришли за мной.